Мой первый вопрос к вам, Николай. Что происходит у вас сейчас? Действительно ли настолько иссяк поток желающих обучаться, получать права, что вам приходится думать уже о закрытии или каком-то переформатировании? Что происходит в вашей отрасли? На данный момент ситуация такова, что, скажем так, Ярославская область находится еще в более-менее таком выигрышном положении относительно каких-то соседних областей, там Иваново, Кострома и так далее, всей России в том числе. У нас, в общем-то, каким-то таким случайным образом получается, что в ГИБДД, например, идет приемка экзаменов, и мы, соответственно, как бы тех учеников, которые у нас занимаются, там худо-бедно как-то еще готовим, и есть возможность, скажем так, выпустить этих людей и из автошколы, и на экзамены. В большинстве как бы областей по России и экзамены прекращены, и, соответственно, деятельность автошкол вообще приостановлена. В целом, при обращении в Департамент образования и в Министерство образования все рекомендации сводятся к тому, что нужно организовать дистанционное обучение теории. Практические занятия по вождению, они запрещены. То есть это такое коллективное письмо вот Мишустину было отправлено, соответственно, на прошлой неделе, оно ведь там просто какое-то время шло, вот, доходило до адресата, и, соответственно, есть несколько групп, опять же, в Фейсбуке, ВКонтакте, где общаются руководители автошкол по России. Соответственно, мы там собрали эти подписи и отправили это письмо. Аналогично мы и к нашему губернатору тоже обратились на прошлой неделе, вот я знаю, в четверг или в пятницу должно было поступить письмо к нам в администрацию. Ну, пока у нас от губернатора как минимум ответа нет, но от Мишустина вроде как тоже. По закону некоммерческие образовательные учреждения не являются организациями малого и среднего бизнеса. Да, как бы есть куча законов, постановлений правительства и все прочее, но в итоге мы, так как не попадаем в эту категорию, никаких мер поддержки получить не можем. Я не думаю, что будут скидки, я думаю, что наоборот, после того, как разрешат нам полноценным образом работать, скорее всего, все попытаются увеличить стоимость обучения, чтобы как-то компенсировать тот простой, который есть сейчас, ну, если к этому моменту автошколы останутся. Ну, в своей деятельности мы больше зависим, как ни странно, от цен на нефть, потому что отсюда зависят цены, у нас все сырье импортное. То есть мы зависим от курса доллара и евро. На нас, наверное, больше повлияло вот этот рост, потому что скачок был достаточно существенный. При том, что внутренние цены на рынке, они практически не изменились. То есть у нас себестоимость выросла, а соответственно упала прибыль. Как мы отнеслись? Ну, наверное, как и все. Ну, как вот приходит солнце, там, встает солнце, там, приходит зима, пришла пандемия. Надо просто научиться с этим жить. И я хочу сказать, что мы даже в чем-то даже уже и привыкли. Вот мы сейчас ежедневно утром и вечером измеряем рабочим температуру, когда они заходят. Для них уже это им нравится. То есть это уже как бы индивидуальному каждому, то есть такое отдельное внимание своеобразное. Останавливали, потому что нам разрешили работать только уже по второму указу губернатора, я имею в виду относительно работающих отраслей, потому что для системообразующих предприятий, основных предприятий различных отраслей мы делаем ткани же для горно-обогатительных комбинатов, и для цветной, черной металлургии. И поэтому предприятия пищевой промышленности, они просто встанут. И когда уже разрешили, мы начали работать, если не изменяет память, 13 апреля. То есть разрешили 10 апреля, но мы, соответственно, провели подготовительные меры, то есть санитайзеры, там соответствующие маски. И разбили смены, то есть нужно провести было большой объем работы для того, чтобы все потоки синхронизировать, и для того, чтобы рабочие успевали выполнять норму, и тем не менее, как бы у нас не было более 5-7 человек, не сталкивались в одной точке. Проблема-то у нас возникла именно с тем, что у нас сырье стало просто застревать на границе. Например, мы закупаем
туркменскую хлопчатобумажную нить, она, получается, что Туркмения не выпускала, не впускала никакие, закрыла просто границы. Вот. То есть у нас начались, каждый пандемии стала диктовать свои условия, понимаете, свою игру, и поэтому общих единых правил не было. Кто-то открыл границы, кто закрыл границы, кто разрешает, кто запрещает. Ну, в общем, вот в этом, наверное, внешний бардак, он, конечно, влияет. Закрыть нам фактически пришлось только один филиал в городе Ульяновске. Вот. Это, к сожалению, безысходная такая ситуация, на которую я никак не мог повлиять. А большинство филиалов перешли в формат работы онлайн, так же, как и наши офисы в Ярославле, и уже второй месяц работают в таком формате. Но, кстати, уже в большинстве регионов, мне кажется, 70% фотосалонов уже сейчас фактически работают уже в течение мая. Вот, поэтому такой самый жесткий для нас это был, конечно, апрель с полным карантином и закрытием торговых центров. А сейчас все постепенно приходит в норму. Смотри, например, фото на документы. Мы разработали отдельную инструкцию и стали делать фото на документы дома. То есть каждый человек мог самостоятельно сфотографироваться. С использованием фотошопа, различных программ по ретуши мы могли сделать хорошую цветокоррекцию и с любой фотографии с телефона сделать хорошие фото на документы, обработать и отправить клиенту с доставкой. Это такой вид услуг, который даже сейчас, если у нас есть замена документов, которая была отложена на 3 месяца, да, там каких-то паспортов, но с получением виз теперь совсем все печально, они пока нам не нужны и фото для них не нужны. Но тем не менее фотографии на документы активно сейчас вот пользуются. Я смотрю статистику по CRM, по объему заказов. Он, конечно, просел, но фотодокументы нужны, и люди их делают дома, либо же в формате офисов они приходят по предварительной записи и фотографируются в офисе. А также, помимо этого, мы в ускоренном темпе закончили разработку мобильного приложения для всех фотосалонов, внедрили его можно скачать для Android и для iPhone, и через него можно удобно заказать любые фотографии, как пакетные, там и фотографии из Инстаграма, и большого размера до А4. Мы примем заказ через телефон, обработаем его, качественно напечатаем и с курьером отправим вам домой. Ну, вот в апреле это было достаточно жестко, мы не потеряли, у нас не такой большой штат сотрудников в Ярославле, всего 4 человека у меня локально работают в офисах вживую, большинство часть работает на аутсорсе, там занимается дизайном, программированием, они так и остались в команде, а фактически 4 сотрудника у нас остались. Когда мы не работали в апреле, я развез половину офисов по квартирам сотрудниц. У нас одни девушки работают, и они печатали фотографии самостоятельно дома, с помощью Яндекс.Доставки отправляли их клиентам, и все деньги, которые вот они получали полностью на печать, они забирали себе, то есть это была их фактическая зарплата. Я ничего не получал в апреле, то есть потратил там определенную часть расходных материалов только для того, чтобы удержать сотрудников, и они могли в формате дома что-то печатать и получать какую-то определенную часть зарплаты. Но при этом какую-то фикс я постарался сохранить. Ну, не скажу, что они получили там 100% зарплату со всеми премиями там, и процентами, как в обычном месяце, но тем не менее все выдержали, мы никого не потеряли. То есть ты не писал в итоге заявлений на поддержку, там, дайте моему ИП 12 130 рублей? Там, мы, или... к сожалению, вот каким-то образом про фотобизнес, как обычно, забыли, и, насколько я понимаю, мы не относимся к тому виду деятельности по нашему ОКВЭДу, который является потерпевшим в результате этого коронавируса. Хотя фактически наши торговые центры и офисы также не работали, мы платили аренду. Что за идея с пасекой? Просто мед или пчелиный яд? И такие подозрительные смайлики в вопросах. Расскажи, что это такое? Ну смотри, схема предельно простая. Я вообще сам не из Ярославля, из Ивановской области, из маленького города Кинешма, там локально, вообще из деревни. Приехал сюда там 10 лет назад, всю жизнь, все детство прожил в деревне. И в формате карантина мне решилось, я захотел посмотреть в какую-то другую сторону, в сторону сельского хозяйства, так как там нет никакой аренды, нет никаких сотрудников, каких-то больших инвестиций. Я решил открыть небольшую мини-пасеку, сейчас она уже открыта, у меня 5 ульев.
В Некрасовском районе она находится, под Ярославлем. Я арендовал участок 6 гектар за 5000 рублей в год. Вообще халява Да, практически. да, да, Мгм. да. Соответственно, на этом участке у меня будет засев там растений. И в конечном итоге я понимаю, что бизнес на меде, он так же, как и фотобизнес, застрял в 90-х. Большие проблемы с маркетингом, никто не умеет продавать мед качественно. Сами пчеловоды либо продают мед за копейки оптовикам, и они уже их там реализуют в какие-то там ритейл-сети, но вот локальный мед, натуральный из пасеки купить достаточно сложно, и чаще всего он стоит необоснованно дешево, потому что люди не умеют его просто продавать. Моя концепция разработать, так как я в сувенирной сфере, там футболки, кружки и так далее, разработать такой же формат сувенирного меда, подарочного, когда у нас будет красивый деревянный кейс, там будет баночка меда, например, мед с орешками, крем-мед с ягодками, обычный мед и большой и там пакетик иван-чая. Это все может быть в таком именном кейсе. Это как формат корпоративных подарков для бизнеса. Также это есть отдельные там подарки на дни рождения. И еще есть такое направление, это мед на свадьбу. Когда у нас все закончится и свадьбы начнут опять проходить активно и массово, то есть такая большая европейская традиция, что на свадьбу молодожены своим гостям всегда дарят небольшую баночку меда, и это можно сделать в таком же формате, красивая баночка, упаковка с инициалами, и продавать мед на свадьбу. Да, я подготовил все за 2 недели, у меня уже, я купил улья, купил пчел, всех их привез, вот сегодня ездил как раз туда, подкармливал их, проверял, я окружил себя огромным контингентом всяких пчеловодов, консультантов, чтобы максимально в сжатые сроки получить форсированно всю информацию, там, смотреть, читаю книжки, смотрю видео на YouTube, а также в планах поучаствовать, возможно, в конкурсе «Агростартап», который происходит там в Ярославской области. Вот, например, в прошлом году такой грант на несколько миллионов рублей выиграл пчеловод из Даниловского района на развитие пасеки. Не знаю, что из этого получится, но как минимум поучаствовать в гранте, писать бизнес-планы я умею, поэтому можно попробовать. Ну смотри, мы действительно были прям на старте для того, чтобы начать Бармузей Ложкина. Так получилось, что 11 февраля мы подписали первый договор по франшизе Бармузея Ложкина, и опять же сложилось так, что первым Бармузей должен был открыться не на родине Васи Ложкина в городе Ярославле, а в столице Татарстана, городе Казани. Ну, потому что вот казанские рестораторы были очень настойчивы, и мы, собственно, подписали первый договор. Ну, одновременно с этим мы планировали, собственно, делать и бармузей здесь, в нашем прекрасном городе. То есть с 1 марта у нас должно было быть начаться ремонт помещения. Соответственно, так сложилось, что мы готовились вовсю делать историю с Казанью. То есть мы разработали дизайн-проект, согласовали его, были готовы уже начать. И по плану мы должны были там к 1-5 мая осуществить запуск. Я хочу сказать, что в Казани одна из самых первых, она закрылась на полный карантин, причем карантин был по сравнению с нашим-то очень жесткий, то есть там все закрылось сразу же. История с пропусками, когда она для Москвы была шоком, наши казанские коллеги говорили: ребята, что, у нас уже давно вот эти пропуска по СМС приходят. То есть вот просто Казань, наверное, или Татарстан не прозвучал так вот на всю страну, а в реальности у них очень жесткие меры были по карантину, крайне жесткие. У них все было абсолютно закрыто. И, соответственно, мы планировали, например, работы осуществлять ремонтные, но, к сожалению, это было невозможно, потому что, в принципе, невозможно было находиться и что-то делать. Потому что ресторанный бизнес, он такой специфический, на текущий момент он один из первых закрылся, и один из последних будет открываться поэтапно, и там прям все очень сложно, поэтому и пока невозможно, потому что вот неделю назад планировали открывать веранды в той же самой Казани. Я даже пост про это писала, что, в принципе, при такой погоде хотя бы как-то поддержать ресторанный бизнес и разрешить работу веранд было бы неплохо. Но, к сожалению, нет, не разрешили. Пока нет. Угу. Вот. Пока нет, я согласна. Хотя по факту, например, опять же, когда работа на вынос идет, очень часто там есть некие... Я вот не понимаю, в чем, например, будет отличие от того, что люди сидят на улице и там на 4-5 столиках что-то кушают, от того, что, например, в тех же самых продовольственных магазинах куча народу вместе ходит, от того, что в маршрутках люди вместе ездят.
То есть мой ресторанный, скажем так, и опыт, и моя ресторанная закалка вот пока не понимает в чем, почему, то есть ресторанная вот сфера настолько обделена. Ну, в данный момент мы пытаемся вести прямые эфиры по выходным, чтобы люди не скучали. То есть зову музыкантов, диджеев, и они в прямом эфире отрабатывают какой-нибудь диджей-сет, и люди дома могут себе чуть налить и попытаться представить, что они в баре сейчас. Неплохо. Да, слушай, сейчас стали практиковать реально вечеринки такие пьяные онлайн-вечеринки в Зуме, когда все друг с другом чокаются, но при этом каждый сидит у себя дома. И, в общем, набирает популярность такой вид досуга, да? Да-да, мы с музыкальной точки зрения подошли к этому моменту все-таки. Да, согласен. Вот саундтрек в этом случае тоже очень важен, конечно, и создать атмосферу клуба. Вот вы попытались, я так понимаю, так, дистанционно. Ну да. И- Еще Мгм. Барвласть делает обучение барменов, как и всегда. Сейчас, собственно, только этим я и занимаюсь, потому что больше нечем заниматься. Да. А ты сам учишь, да, то есть всему этому мастерству, обладая этими знаниями сам? Да, я преподаю и также приглашаю спикеров из разных даже городов. Как ты думаешь, если сейчас люди вот так активно увлекутся домашним распитием, вот, и никуда ходить не надо, в общем-то, довольно дешево все это дело и забористо, не потеряют ли они в итоге навык, в итоге отдыхать в клубах, вообще не забудут ли они дорогу в бары, в бар «Власть» в частности, как думаешь? Блин, я думаю, что все равно людям нравится ходить в бары не только для того, чтобы употреблять напитки, но и для того, чтобы общаться. Причем общаться не только со своей семьей, со своими друзьями, но и находить их друзей именно там. Поэтому вот эта вот социальная сторона, ну, должна остаться в любом случае. А уж алкоголь — это всего лишь повод. Да, Мы, конечно, провели пару вечеринок, но они были не в баре, что позволило нам хотя бы хоть как-то размяться, потому что как бы все соскучились, бармены соскучились, я соскучился, гости соскучились. Но в баре этого не делаем, просто потому что не хотим нарваться на какие-нибудь ну неприятности. да. Ну, скажу прямо, первую аренду заплатил я сам. Из своих личных сбережений, видимо, ну, Да, из своих. за апрель месяц, так. Мгм. Да, но следующие 2 месяца мы закрыли из тех как бы господдержки, которая нам пришла. Все-таки пришла. Вы обратились, и получилось ее действительно перевести. Ну да, вот как бы некая сумма денег пришла, и мы ее сразу же в аренду и вбухали. Ну, это понятно, да. Ну, собственно, деньги. А больше сейчас девать некуда. Ну, еще на зарплату сотрудникам. У тебя же есть штат, есть люди, которые зависят от тебя. Вы сохранили штат? Никого не отпустили там на хлеба вольные? Штат сохранили, даже пытаемся что-то выплачивать. Мгм. Ну, как-то помогать. Ну, хотя там как бы со мной 3 человек, все равно 3 человек. Ну, маленький штат, а всех надо кормить, конечно же. Это же взрослые мальчики, они все еще и содержат при этом какую-то семью, и это все понятно, разумеется, все взаимосвязано. Да, Дим, понятно. Давай я тебе задам последний такой обобщающий вопрос. Скажи мне, вот что бы ты порекомендовал тем предпринимателям, которые сейчас переживают кризис, вот тем, кто размышляет, не закрыться ли ему, а если закрыться, то что делать потом, и что ты порекомендуешь тем молодым, которые сейчас видят, в какой ситуации оказался бизнес, и вообще стоит ли за это браться, если можно как-то соскочить, посидеть за счет дяди на какой-нибудь госработе и расслабиться на этом? Ты имеешь в виду, стоит ли заниматься бизнесом? Да, предпринимательством как таковым. Блин, ну если им заниматься, то нужно точно знать, что будет востребовано после всего этого хаоса, который происходит сейчас. Я думаю, это знают немногие, ну, либо чуйка должна быть уже предпринимательская изначально, ну, либо нужно просто знать. Если нет чуйки и не знаешь, то, наверное, лучше посидеть у дяди.